Когда включать, когда не включать. Так что там по поводу ты и вы? Я один из немногих, который с Олегом Николаевичем Багаматом на ты. Ну, как-то так перешли, а тем более у нас например, Два года разницы. Мы только в разные стороны повезли. Мне тоже надо дураку абрикос повезти было в Россию, а не в Польшу. Плоскогубцы. Может, ты неправильно сделал в свое время? Да? Неправильно сделал в свое время. Ну, то же самое, да. Ну, то, что я не только не работал. Ну, ничего страшного, я сейчас догоняю. Я только сейчас работал. Да, не штатно. Да. <кх> <кх> мне было. Ну еще на абрикосы. Первый его капитал, который он работал, это он повез абрикосы в Россию. И приехал, я думаю, нафиг мне эта милиция, действительно. Б... С этими погонями, с этими. Опасно. Больше не загрузил депил. абрикосы и отдавая тебе зарплату. <кх> Никакого напряга. Понимаю. Я его понимаю. Конечно. <кх> <Я кх> А то, что сейчас с него хотят сделать руководителя ОПГ. Ну, кого-то надо же. С меня что же тоже делают алкоголя? С кого-то ж надо. сделают? Лучше бы с меня делали руководителя ОПГ. А я бы, я бы... Объясни, расшифруй. Не все знают, что ОПГ? это. ОПГ? Ну да. Ну это же это, организованная преступная группировка. А, организованная преступная ОПГ. группировка. ОПГ. Не тянешь ты. Не тянул. <laughs> Чего? Ну, имидж не тот, но ну, ну, не тянешь. Чего? <laughs> Машина подходит. Машина не подходит. Народ уже на ну, мою машину так смотрит, знаешь, как, как на похоронах, на, <смех> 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 на <трупы. смех> Да, все-таки крабовый суп. Нашел я крабовый. Нашел крабовый. Он тут по дну, по дну полу. Что, говорят, что это за... Это было там с ним. <laughs> Мало, ну то, что я кобел, это понятно. Это понятно, ну да, да, да. <laughs> да вообще, конечно. Изгаляется народ, <laughs> Ну, значит, народу... Ну, не один, знаешь, вот все же умные такие, а не один. И написал же, что... Ну, привлечь внимание. Чувак же хочет просто привлечь к проблеме внимание. Что там ко мне привлекать внимание? Я что, кинозвезда, что ли? Потом, если вы Или... считаете, что это не тот способ привлечь к тебе внимание. Подскажите как, если такие умные? Привлечь внимание к проблеме. И к проблемам обалдеть. Лично для себя ты ничего не просишь. То есть кроме головной боли, нет в да не в отвертке. Да нет, ну это же уже моя работа. ничего не просила. Ну хорошо, есть отзывы такие. Этого, там, я тебе скажу уже ну, достаточно будет неинтересно. Я не хочу сказать, что противно, уже, Абсолютно не противно там общаться с интересными людьми и спрашивать, как он там начинал свой бизнес. Что там это вот, расскажите о себе, как в детстве вас называла мама. Накажимый вопрос, как в детстве вас называла мама. Ну и пошло. Сразу на этот вопрос, как бы сразу уже человек растворяется. Это тоже очень а. интересно. Конечно. Это интересно, но мне сейчас гораздо интереснее, а пройдет ли евентуальная юстиция в Николаеве. Вернее так, она уже зашла. Сможем ли мы с ней противостоять? Они уже, они уже немцы, все, вот они. Они уже зашли, фашисты уже у нас. Немцы в городе. Немцы в городе, я знаю, давно уже в городе. Пока вы тут делили землю, пока вы тут... Конечно же, сможем ли мы остановить этот наркотеррор, нарко, нарко против наших детей. Против взрослых это уже все, это уже все, они уже определились, они уже там культурно пьющие, культурно нюхающие, культурно колющиеся, культурно -колющиеся да, и культурно глотающиеся. Там именно, ты с ними уже ничего не делаешь, они уже не лечатся. К сожалению, да. А вот дети? Ну и как ты думаешь, сможем? Ну, по крайней мере, я положу на это всю свою жизнь. Остаток жизни, сколько там мне. Ой, лет 50 же еще, наверное. Как минимум. Да, как минимум. Так проблему решить Бабушка надо. Моя 96 лет. Ну так Ты и... говоришь, за кого будешь голосовать? Бабушка, тебе какая разница, за кого будешь голосовать? Ты на президентские выборы. Нет, ты учтишь, это поколение старой закалки, для них это очень важно было. было. Насколько у меня мудрая бабушка. Я говорю, бабушка, а ты будешь за кого? Я за Ющенко. Я говорю, а что за Ющенко? Янукович же обещает вам пенсию поднять, все. вот это она мне еще на пять лет назад сказала, говорит, это на тех выборах, ты сейчас Ющенко. Так Сарин только обещает. Ну, собственно говоря, она была права. Ну тоже. Что-то я не вижу. Больше с крабами, они а не крабы. Не доложили краба. Будем знать? Явно не доложили крабов. Ну а вкус вы чувствуется или нет? давно не ел краба. Что такое -то мясо там? Ковыряется рыба. Значит это крабы. Крабы, да? Угу. Я давно не ел краба. Да, это уже, наверное, как они называются? Ну, то что, сейчас то, что сейчас происходит, это бабье лето, да? Ну, Послед... запоздалая бабье лето. Последние, последние деньки, да. Будет похолодание. Потому может и один, один делек. Ну, вчера был, не дай Господь, денек. никакой? 20-е? 20, -е. 20 -е. Октября. Октября уже. Уже будет похолодание. что, начинать свою рекламную кампанию продолжать. Ты же баллотируешься, рекламной кампании. Почему тишина? Меня? Ну да, звенящая. Сейчас иду. Как-то ты пустил это на самотек? Да. Сейчас едем. А ты знаешь, уникально было бы. Нет. ничего вообще не сделать. Тут бах, Юрина выбрали. Это возможно? Да, ну мне невозможно. Сегодня это невозможно. уникально. У меня это невозможно. Потому что там, я думаю, народ попер гречку раздавать. Попер крыши ремонтировать. Ну ты знаешь, я не видела ничего подобного, если честно. Тебя? Да. Ты не хочешь, наверное, там, где гречку раздают. Вот не везет, мне не попадаю там, где гречку раздают. Я пошла. Я одного депутата, который Фамилию не говорю. А раздает? Он просто раздает. На гречке на каждой гречишечке написано. От депутата. Такого-то. такого, -то. такого -то. Так, господи, я пошла бы. Вот он бараны, они же не понимают, что все равно. Он может гречку взять. А Его ж никто не заставит, да? Тупо вообще не пойти на выборы. Это раз. слушай. Это в лучшем случае не пойти на выборы. Раз. В худшем случае, ах ты, падла, дал мне гречку, а мясо не дал. Сволочь. Не буду за тебя не голосовать. Не буду за тебя. гречку дал, а еще только 2 килограмма. Сволочь. А остальные, наверное, дал по 5. А что не мешок? Ну, ты да что же такое же шмаран? Не знаю, нам никто ничего не дает, к нам никто не ходит, не интересуется. что-то да, Ты не там ходишь. Ты не в греческих местах ходишь. В греческие места. Да? <сülüyor> <сülüyor> Возможно. Арбузовый ты второй раз заказывал ну да да а ты заказывал помнишь а ты второй раз да заказывал 600 тысяч помню да Заказывал. Да? ну да Мы, а мы же второе заказывали, да? Сейчас, да. да. С рыбной, да? Или нет? нет а, нет. Нет. И какого-нибудь гарнирчика можно О, Могу рис предложить в различных вариантах, то есть очень вкусный гоф с вегетарианским. Плов. ло. Да, да, да. Вот, плов. А мне можно стаканчик да. водички? Да, и воды нам тоже. Просто воды. М -м. С газом без? Да, с газом. С газом? А что не с газом? Да. Хоть попутчик. И мру я вылечил. Слов. Опыт лечения у тебя есть? Ты, Ты знаешь, можешь давать говорит, Кто смотрит интернет, кто смотрит? все смотрят интернет. Ну сколько да, человек я... тебя видел? Тебя все. Вот все, кто меня видят. Ну кто внимательно смотрел, понимаешь? Кто а не кто очень. Как бы, или кому-то кто-то передал, сказал. Мы все так. Даже Олег Николаевич спросил, что-то так скользко. Что у за избиение? И Олег все под контролем. Он засмеялся. Ну ты не сказал, не дай а? нет. Не да, не нет? Это, в принципе, по, по большому счету, что люди там сильно будут вникать. Mm -mm. Ну, кажется, у каждого своих геморроев, столько что взял глаза. Mm -hmm. Но, там, правда, очень мудро кто-то вот, кто-то написал. Там есть мудрые комментарии, с 86 комментариев, mm -hmm. пару десятков есть мудрые говорят. Mm -hmm. Что все забудется, все остынется, останется. Юрин, родители против наркотиков, геморрои. И каждый уже там выберет для себя. Для себя ближе. Что, что, кому, ближе, да. Да. что кого больше волнует. Это правильно. Время смотришь? Да? 9 минут. Кто с камеры больше написали? Я увлекся. С камеру перета самое, У -у -у. да? Кстати, надо ей позвонить. А выключай пока? Ну запомни сколько времени. 9.43.